Друзья, всем привет! И как я обещал, открывает сезон 2024 года тест-драйвов и обзоров ZTS. Новинка российского авторынка. Подключаемый гибрид Chery Tiggo 7 Pro. Да, кстати, это практически одна из немногих машин данной модели, которая сейчас есть в России, поскольку эта модель только заходит на российский рынок. И получается, что мы знакомимся с ней с нуля. Хотя в прошлом году у меня был в тест-драйве Chery Tiggo 8 Pro и Plus. Это, можно сказать, старший брат этой модели. Чем они отличаются? Скорее всего, по размеру. Потому что по начинке здесь, в принципе, та же самая тяговая батарея, 19,20 с небольшим киловатт-часа емкости. Ну и чисто электрического хода здесь она предлагает 80 километров. Ну а с бензином, если зальете, это же гибрид, то в принципе на ней можно проехать и 1000 километров. Да, зимние тест-драйвы накладывают определенные ограничения, соответственно, по погоде, по световому дню. Тут так не разгуляешься, как летом. Чтобы уменьшить расход топлива и экономнее использовать батарейку, есть определенные секреты. И вот этот секрет я расскажу в ближайшем выпуске с тест-драйва Chery Tiggo 7 Pro. Плагин гибрид. Оставайтесь с нами, с зеленой точкой старта. Подписывайтесь на канал Зеленая точка старта в Telegram. Ссылка в описании есть, и вы можете пройти на Telegram по QR-коду, который вы видите в углу ролика. Всего доброго, на связи.